4 абсолютно устаревшие идеи для интерьера. Сохраняйте и перешлите тем, кто готовится к ремонту. Многоуровневые потолки с обилием элементов или цветной креатив с рисунками. Сейчас актуальны минималистичные парящие потолки. Мебель из одного комплекта. Лучше сочетать разные стили, материалы и фактуры. Разные полы в помещениях. Единое напольное покрытие более эстетично и практично. Монохромные интерьеры. Бежевые и серые интерьеры смотрятся гораздо привлекательнее, когда в них есть акценты. Подписывайтесь, чтобы быть в курсе тенденций в мире дизайна. Меня зовут Панова Эльвира, и я являюсь арт-директором студии VR Design Lab.